Доброе утро, дорогие телезрители. Просыпайтесь, встречайте новый день вместе с нами. В эфире телеканала «Якутия-24». «Утро Якутии». Меня зовут Павел Танин, и эту неделю буду вместе с вами просыпаться каждый день, будни как минимум, и, естественно, заряжать, стараться вас на плодотворный, продуктивный день. Ну, о чем будем говорить сегодня, давайте узнаем. Во-первых, ожидаем в студии режиссера, заслуженного деятеля искусств Никиту Аржакова. Поговорим о хроникально-документальном фильме, приуроченном к Году педагога и наставника в России. О чем фильм и также когда он выйдет на экраны, узнаем из первых уст. Что делать, если вы попали в дорожно-транспортное происшествие, при котором виновник либо неизвестен, либо отсутствует страховка? Разберем вместе с нашим юристом Вероникой Тамтосовой. Также отправимся собирать важный для здоровья продукт. Это мед вместе с Ириной Григорьевой и пчеловодом Евгением Поличко. Ждет вас и гороскоп на предстоящую неделю, а в конце эфира поговорим о новой выставке Национального художественного музея республики «Три графика». И не забывайте также про наш телеграм-канал, где тоже много всего интересного появляется, то, что не попадает в эфир. Ссылку на него видите внизу, также QR-код можете его отсканировать при помощи смартфона и попасть в наш телеграм-канал и подписаться. Ну а начнем эфир по традиции с информации о погоде. По данным Гидромедцентра, сегодня в центральных районах Якутии от плюс 11 до плюс 14 градусов тепла. В заречной группе от плюс 10 до плюс 14, в южных от плюс 10 до плюс 12. В Вилюйской группе улусов от плюс 7 до плюс 9, в Нижнеленских от плюс 6 до плюс 11. В западных районах от плюс 7 до плюс 12, в Колымо-Индигирской группе улусов от плюс 5 до плюс 9. В Янских от плюс 4 до плюс 6, на северо-западе от плюс 4 до плюс 7. В городе Якутске температура воздуха в 6 часов утра составила 13 градусов тепла, атмосферное давление 738 миллиметров ртутного столба. Ветер северный 4 метра в секунду, а сегодня днем ожидается небольшой дождь. Ветер также северный 4,9 метров в секунду. Температура воздуха днем прогреется максимум до плюс 18 градусов. Кстати, говоря о погоде, 21 августа строили прогноз погоды на Новый год и осенний сезон. Если в этот день дули сильные ветра, то и осень, и зиму ждали суровыми. А если погода радовала солнцем и теплом, то осенний сезон обещал быть добрым. Так говорит народный календарь. Ну и заглянем, конечно же, в другой календарь дат и событий. В мире отмечают Международный день памяти и поминовения жертв терроризма, День офицеров России, День без косметики и макияжа и День сладкого чая. Православные в этот день отмечают память епископа Мирона Критского. На Руси Мирона называли ветрогоном, потому что в его праздник нередко случались сильные ветры. Ветры и ветрогоны пыль погнали по белу свету, зарыдали по красну лету, приговаривали люди. Кстати, по погоде на Мирона судили о том, каким будет будущий январь. Также делали прогнозы на осень. Если дуют спокойные ветры тиховики, осень будет солнечной. Если случается буря, сентябрь ожидается ненастным. Этот день в истории. В 1192 году в Японии власть императора сменилась властью сёгуна, главнокомандующего. 21 августа 1895 года по улицам Петербурга проехал первый автомобиль. Его владельцем стал архитектор Жиргалев. Он проследовал на автомобиле марки Motorwagen-Benz через Царицын Луг, Марсово поле к себе на дачу под Гатчиной. В 1902 основан Cadillac, отделение концерна General Motors по выпуску легковых автомобилей класса люкс. Звучное название было дано в память об Антуане де Ламот Кадиллаке, основателе города Детройта. В 1911-м из Лувра похищен портрет Моны Лизы. Через 2 года картина случайно была обнаружена во Флоренции. В 1922-м начались первые в мире опытные широковещательные трансляции через центральную радиотелефонную станцию в Москве. В 1923-м в СССР создан Госплан. А в 1924 году, ровно через 10 лет вслед за Нагурским, в небо Арктики поднялся первый советский пилот Борис Григорьевич Чухновский. В 1924 открылся Государственный Пушкинский заповедник. В 1954 геолог из Ленинграда Лариса Попугаева открыла первое в СССР месторождение алмазов. Это случилось в Якутии, в бассейне реки Далдын. Здесь было открыто первое коренное месторождение алмазов – кимберлитовая трубка, названная Зорницей. В 1986-м СССР официально объявил о том, что катастрофа на Чернобыльской АЭС вызвана халатностью персонала. В
В 1991 году в Москве потерпела провал попытка государственного переворота, получившего название «Августовский путч». 21 августа 2004 года 400 чеченских боевиков напали на город Грозный. Их целью была дестабилизация обстановки в республике, устрашение населения и российских военных, а также срыв выборов президента Чечни, намеченных на 22 августа. В этот день родились в 1909 году Николай Боголюбов, русский советский математик и физик, теоретик. В 1910-м Борух Брауде, советский ученый, специалист в области антенной техники, радиовещания и телевидения. В 1962-м Виктор Рыбин, солист группы «Дюна». А в 1973-м Николай Валуев, спортсмен, политик. Именины в этот день отмечают Герман, Григорий, Емельян, Иосиф, Леонид, Мирон, Моисей, Николай и Федор. Хроникально-документальный фильм «Учитель именем Твоим» приурочен к году педагога и наставника в Российской Федерации и посвящен народным учителям, основателям Верхневилюйской физико-математической школы Алексееву Михаилу Андреевичу, Долгунову Василию Сафроновичу и Потапову Виктору Филипповичу. Уже 1 сентября на экраны фильм выходит, и сегодня о фильме, о работе над ним поговорим с режиссером. У нас в гостях Никита Аржаков. Никита Иннокентьевич, здравствуйте. Доброе утро. Во-первых, спасибо, что пришли в нашу студию, а во-вторых, в начале этого года вам было присуждено звание «Заслуженный деятель искусств Российской Федерации». Как-то вот эта высокая награда, заслуженная, повлияла ли на ваше творчество или, наоборот, еще больше ответственности появилось? Да, вы абсолютно правы. Конечно, это звание дает отношение более вдумчиво к своим работам. Более высокая ответственность еще появляется и больше опираться на добрые традиции своего народа. То есть, в принципе, звание — это не только как бы награда за заслуги, а еще подстегивает еще лучше конечно, становиться. Это более еще открывает новые пути, скажем. Ну вот в эти дни закончилась большая работа над документальным фильмом «Учитель именем Твоим». Фильм рассказывает о Верхневилюйской гимназии физико-математической. Почему именно о ней решено снимать такое большое полотно? Потому что хронометраж больше часа составляет, насколько известно. Час, скажем. Час, да? Во-первых, в России этот год объявлен годом педагога и наставника. Инициатива создания этого фильма, инициаторами выступили выпускники этой школы. Да? Эта школа очень знаменита, как вы сказали, не только здесь, во всем Советском Союзе было. А его выпускники сейчас составляют основную элиту техническую, интеллигенцию творческую. Во всех отраслях эти выпускники работают и творят очень успешно. И в том числе, конечно, выпускник Арсений Сергеевич Николаев, наш Ильдархан, и много-много замечательных людей, которые закончили эту школу. И, конечно, в такой год было бы неправильно обойти эту тему о Михаиле Андреевиче Алексееве. И тут феномен в том, что из этой школы вышли 3 народных учителя. Первый, конечно, это Михаил Алексеев, народный учитель Советского Союза. Потом идет Василий Долгунов, народный учитель Республики Саха-Якутия, и Виктор Потапов, народный учитель России. И это вообще феноменальное такое событие. И, конечно, то, что Михаил Андреевич Алексеев заложил в то время, и его соратники, да, мы сегодня пожинаем. Мы сегодня видим и IT-технологии, и во всех, в промышленности и так далее работают их ученики. Через несколько поколений нужно. То есть наследие живет. Наследие живет, оно и это вообще я восхищаюсь, и не только я, но мы все восхищаемся над Михаилом Алексеевым, который тогда еще, в 70-е годы, предвидел
вот сегодняшний день. Ну вот говоря про работу над самим фильмом, когда мы говорим про документальный фильм, это часто используются, естественно, архивные кадры. А мы говорим про Верхневилюйскую гимназию, то есть территориально она находилась далеко в советское время. Это как бы добраться было, мне кажется, еще труднее. Возникали ли проблемы с нехваткой вот именно архивных кадров? Вот самое отрадное, что очень много материала об этой школе. Вот. Есть документальные фильмы, снятые в советское время. Вот. И очень большой фонд у Центра аудиовизуального наследия народов Республики Саха-Якутия. Там очень прекрасный коллектив, все хранят. И, в общем, в этом плане было работать очень даже удобно, потому что все было под рукой. Вот. А довелось ли, увидим ли мы в ленте кадры, которые были сняты, скажем так, реконструкция, да? Да, я как бы очень основываюсь всегда на реконструкции. Там есть, да, много игровых сцен, эпизодов. Хорошо. Второй вопрос, точнее, не второй, просто второй, наверное, по важности. На кого все-таки ориентирована картина? То есть она будет больше интересна педагогам или же все-таки на широкие массы? Ну, я думаю, что на широкие массы, потому что это такая жизненная ситуация. Вот. Учитель и учителя, которые, не побоюсь этого слова, отдали жизнь своей идеи, внедрили ее в жизнь, и это очень редко. Очень редко. Ну и завершая нашу беседу, Никита Иннокентьевич, расскажите, пожалуйста, про дальнейшие планы, то есть может быть, над какими-то уже проектами сейчас ведется работа? Но проектов много, на самом деле. Вот. Первое из них, это, конечно, наш первый президент Михаил Ефимович Николаев, еще при жизни, последние годы, очень хотел, чтобы был снят художественный фильм о Алексее Кулаковском. Вот. И, уже написан сценарий и так далее. Это идет работа над этим. Это очень важная картина, не только для меня, а для всей республики, наверное, будет. Вот. Также идет работа над также художественный фильм о жизни о Романе Дмитриеве, олимпийском чемпионе. Никита Никитич, спасибо большое за эту беседу. Напомним, что фильм «Учитель именем твоим» 1 сентября выходит в кинотеатре «Лена», можно будет посмотреть. Ну а прямо сейчас на короткую паузу прервемся и после нее вернемся и продолжим. Доброе утро, Якутия. Главные новости к этому часу. В Якутске по поручению президента Российской Федерации построят кинопавильон полного цикла, а также применят технологию кинопоказа в селах страны по системе компании якутских разработчиков «Экстра Синема». В нем будут обустроены территории для съемок, студии звукозаписи, монтажа, цветокоррекции, визуальных эффектов. Также по поручению Владимира Путина в малых населенных пунктах в системе среднего общего и профессионального образования должны появиться центры воспроизведения аудиовизуального контента. Дело в том, что мы давно занимаемся кинофикацией нашей республики и разработали свою технологию кинопоказа. Мы производим свой кинопроектор, мы разработали свою цифровую платформу, через которую вся эта система работает. В данное время у нас открыто 10 кинозалов на территории маленьких наших населенных пунктов, в сельских территориях. В ближайшее время, буквально 26 числа, мы запустим дополнительно еще 17 залов в наших домах культуры. Якутия кино развивается, но на самом деле мы могли бы снять гораздо больше фильмов. Якутская киноиндустрия вполне может стать действительно такой огромной отраслью, где будет занято 1000 человек, где будут зарабатываться миллиарды рублей, но для этого необходимо создать инфраструктуру. И президент, понимая это, поддержал проект по созданию в Якутске первого на Дальнем Востоке многофункционального кинопавильона полного цикла. То есть это предполагается большой комплекс, где будет несколько кинопавильонов, где будут отдельные гараж для спецтехники, студийный комплекс, в том числе гостиницы для специалистов. И, конечно, очень важно, чтобы этот кинопавильон объединил не только наших якутских кинопроизводителей, но и киностудии всего Дальнего Востока и Арктики. В
поселках Тикси и Максоголовок Булунского и Хангаласского районов появились новые муралы. Их нарисовали в рамках ежегодного фестиваля современного искусства «Лето Якутия». Мурал «Место встречи» в Тикси украсил фасад жилого дома по адресу Ленинская, 15. Своим творчеством дом украсил художник из Нижнего Тагила Илья Федотов. Работа показывает историю жителей поселка, момент, когда после долгой непогоды прибыл рейс с важными товарами и радостную встречу близких. В поселках Максоголовок работал художник из Казани Рустам Салимгараев. Его произведение расположилось на фасаде пятиэтажного жилого дома по улице Соколиная, 8. Мурал дополнил территорию нового сквера первостроителей, который был построен в прошлом году по проекту «1000 дворов на Дальнем Востоке». Попался вот этот объект в Максоголохе, как бы я изучил историю, там вот эти все архивы, и как бы придумалась вот эта идея сделать вот такую работу с мальчиком, который вот лепит из песка городок, и этот городок, как бы он в отражении превращается уже в настоящий вид Максоголоха. Были переживания людей и вопросы частые о том, что вот, а сколько эта работа продержится, то есть людям нравится работа, и они переживают, что вот она максимально долго сохранилась, возможно, там вот на годы, века, потому что все-таки не часто у них такое происходит, и вот это яркое пятно они хотят, как бы, чтобы оно подольше просуществовало. В Москве состоялась церемония открытия мемориальной доски выдающемуся ученому, геологу-практику, одному из основателей нефтегазовой промышленности в СССР, доктору геолого-минералогических наук, заслуженному деятелю науки и техники Коми АССР и Якутской АССР Василию Михайловичу Синюкову. Он совершил те открытия, которые стали толчком для развития нефтегазовой отрасли, отметил первый заместитель постоянного представительства Якутии при президенте РФ Александр Сафронов. Утро Якутии. Продолжаем. Перед нашей паузой мы говорили о премьере нового документального фильма «Учитель именем твоим». 1 сентября на экраны выходит. В кинотеатре Лена можно посмотреть. Ну и продолжим немножко тему именно кинематографа, мультипликации и все, что связано с большими экранами. Стало известно о работе над продолжением культового советского мультфильма «Мамы для мамонтенка». Сиквел был представлен на питчинге фонда кино. Проект «Возвращение мамонтенка» станет полнометражным 3D-мультфильмом, который продолжит оригинальную историю 1981 года. Картину произведут на движке Unreal Engine 5.2. Сообщается, что этот способ в мультипликации будет использоваться впервые, но ранее его задействовали для производства последних частей «Звездных войн», сериала «Мандалорец» и блокбастеров «Марвел». Режиссер проекта Антон Верещагин отметил, что сиквел решили сделать объемным, чтобы визуально подчеркнуть дистанцию времени, как между проектами, так и между сюжетными линиями. «Возвращение мамонтенка» расскажет о жизни сына героя оригинального мультфильма. Он намерен отправиться в Африку, чтобы найти своему отцу настоящую маму. У художников будет больше свободы и возможностей в техническом плане, пояснил Верещагин. Всего на создание мультфильма планируют потратить 550 миллионов рублей, 350 из которых попросят у фонда кино. Вот такие взрывы из прошлого, многие вспомнят детство, я думаю, замечательная картина. Главное, чтобы эмоционально и морально не уступала оригиналу, скажем так. Ну а между тем, хотелось бы напомнить вам, дорогие телезрители, точнее рассказать приятную новость. Приложение НВК Саха обновилось, и теперь можно им пользоваться еще лучше, еще круче. Смотреть наши якутские сериалы бесплатно, смотреть прямые эфиры наших передач и много-много всего интересного. Вот QR-коды видите внизу экрана, можете отсканировать, попадете в свой, собственно, приложение, где находятся приложения, откуда можно их закачивать, и скачивайте, пожалуйста, приложение НВК Саха, оставайтесь всегда с нами. Вот, к примеру, дальше впереди у нас еще по программе много всего интересного будет, а вам вот, может, выходить из дома пора. Вот тут приложение вам на выручку и придет. Ну и помимо этого не забывайте про наш телеграм-канал, еще раз про его напомнить имеет смысл, ссылку видите внизу, QR-код тоже справа внизу находится, сканируете его при помощи своего смартфона, и все у вас получится. Потому что в Телеграме тоже много интересных новостей мы публикуем. Сейчас вместе с вами мы прервемся тоже на небольшую, чуть меньше минуты паузу, после которой продолжим встречать наступивший день 21 августа.
Ну а тем временем в Якутске продолжается ремонт дорог, вообще масштабные работы проходят, ну и тем не менее не без минусов, да, нужно немножко потерпеть, пробки постоянно на дорогах, и это повышает риск дорожно-транспортных происшествий. Во-первых, скоро начнется новый учебный год, следовательно, нужно быть особенно внимательными в зонах пешеходных переходов. Детям нужно повторить правила дорожно-транспортной безопасности, как себя вести при прохождении перехода, где светофор регулируемый или нерегулируемый перекресток. Это вам как напоминание. А сегодня мы разберем тему дорожно-транспортных происшествий, при которых виновник либо неизвестен, либо отсутствует страховка. Тему продолжит Вероника Тантосова. Сегодня мы поговорим о дорожно-транспортном происшествии, при котором у нас либо неизвестен виновник, либо у виновника нет страховки. Итак, что мы делаем? Мы выходим во двор и обнаружили, что нашу машину задели. Что случилось? Ну хорошо, если во дворе камеры, установить виновника несложно. То есть вызываем госавтоинспекцию, говорим, что виновник скрылся с места дорожно-транспортного происшествия, это очень серьезное нарушение, да, то есть соседи взяли и уехали, и оставили вашу машину разбитыми. Дальше фиксация с камер, они устанавливают, кто виновник, привлекают к административной ответственности, если у него есть страховка, обращаемся, получается, в ту страховую, все, протокол заполняется, все надлежащие документы, протоколы о виновнике собираем, предоставляем, и вот говорим, у нас дорожно-транспортное происшествие. То есть что, во-первых, мы никуда не выезжаем на разбитой машине, да, мы сразу вызываем госавтоинспекцию, говорим, чтобы в зоне двора произошло транспортное происшествие, виновник скрылся. Если камер даже нет, все равно мы обязательно заполняем. Эти документы нам необходимы для подтверждения страхового случая. То есть если мы уедем и будем в последующем искать, то уже возникнут очень большие сложности с фиксацией места правонарушения, времени правонарушения, установления виновника, даже поиска свидетелей. Что делать, если дорожно-транспортное происшествие произошло, вроде бы все начали заполнять, и выясняется, что у виновника нет страховки? Ну, у нас, во-первых, имеется необходимость сразу получить все данные виновника, то есть которые имеются в протоколе, их заполнит госавтоинспекция. Далее, получается, у нас на руках получаем постановление о привлечении к административной ответственности виновника, да, и на основании данных документов, составляя справку о стоимости ущерба. Почему рекомендуется именно справка, хотя у нас везде в судебной практике говорится о экспертизе, потому что, как правило, виновник заявляет, что вот это неверные данные, да, то есть необходима судебная экспертиза, и получается, что приходится иногда нести еще затраты на судебную экспертизу, что не очень выгодно, поэтому составляем справку о стоимости ущерба, пишем претензию, то есть у нас в протоколе об административном правонарушении имеются данные, кто собственник автомашины, да, какой у него адрес. На этот адрес отправляем претензию, связываемся с собственником, если есть такая возможность, да, сообщаем, что вот выявлена стоимость ущерба. Предлагаем ему добровольно исполнить. Ну, ждем разумный период, хотя бы неделю, да. Если он не отвечает, но претензию получил, может быть, даже лично ее получил, тогда у нас уже готовится исковое заявление в суд. В суд обращаемся по месту нахождения виновника, ну, надеемся, что он прописан в городе, тогда в Якутский городской суд обращаемся, да, и составляем, получается, текст. Напоминаю, что обращение в тот или иной суд зависит от местонахождения, то есть регистрации по месту жительства виновника, да, и зависит также у нас, получается, от стоимости ущерба. Да, будьте, пожалуйста, внимательны, то есть, возможно, если стоимость небольшая, то это будет мировой суд. Вот, заполнили исковое заявление, указали обязательно все свои данные, да, то есть телефон, адрес, паспортные данные, указали все данные виновника, которые вам известны, описали обстоятельства. Можно это сделать самостоятельно, без привлечения юриста, потому что это уже доказанный факт, то есть его вина доказана административным делом, что его признали, что он виноват, да, указали, что у него отсутствует страховка. Дальше, получается, указали данные, как вами установлена стоимость ущерба, что вы к нему обращались с претензией, он добровольно не захотел вам оплатить стоимость и попросили взыскать в вашу пользу. Все необходимые документы приложили, направили. Какие сложности могут возникнуть? Ну, у нас сразу нужно подготовиться, что возможно заявление о проведении экспертизы стоимости. То есть суд предложит провести сторонам судебную экспертизу, чтобы определить стоимость ущерба. Нужно подобрать несколько экспертных компаний, которые занимаются оценкой стоимости ущерба, да, судебной оценкой, и могут выступить экспертами. То есть выбрали, который вам больше нравится, который вы доверяете, заявили суду, возможно, суд с вашим мнением согласится и назначит вашу экспертную компанию.
провели оценку, ну и далее получаем решение суда. В последующем, если добровольно не исполняется, то есть получаем исполнительный лист и уже обращаемся к службе судебных приставов. Но вот, к сожалению, это такая долгая история, поэтому будьте осторожны, будьте внимательны и, конечно, обязательно оформляйте страховки. Ну, в микрорайоне Марха живет водитель по профессии Евгений Поличко. Он также профессиональный пчеловод. Большую часть жизни он посвятил традиционному для России промыслу, который не только позволяет зарабатывать, но необходим для производства важного для здоровья людей и экологического продукта. Наша коллега Ирина Григорьева съездила к известному пасечнику и попробовала августовский мед. Неплохой сегодня денек. Закончить последние работы на пасеке. Вот у меня тут дымарь, стамеска, главные инструменты. Все. Отправляемся на работу. Пчеловод со стажем Евгений Поличко со стамески и с дымарем идет на пасеку. Ежедневно Евгений Леонидович проверяет эти ящики пчелами. Множество запахов сливаются в один неповторимый аромат. Мимо с жужжанием проносятся трудолюбивые пчелки. Это у нас мед, который собрали наши пчелы. Основной медосбор уже позади. Сейчас пасечники сокращают гнезда, обрабатывают улья препаратами, утепляют, готовят семьям полноценным корм, сладкий сироп, чтобы обеспечить пчелам успешную зимовку. Это лето выдалось жарким, поэтому пчелам в этом году было не сладко. Жара подвела нас, поэтому медосбор в общем-то слабый, потому что, во-первых, и растения цветут слабо при таких экстремальных, скажем так, температурах, ну и нектар сгущается при температурах выше 25 градусов, поэтому не очень хорошо все прошло. Ну, в целом, как бы, поголовье целое. Пасеку Евгений Леонидович начал разводить больше 10 лет назад. Пчеловодство – это искусство мелочей, точная наука и даже творчество, отмечает опытный пасечник. Это трудоемкая регулярная работа, которая не останавливается круглый год. Зимой подготавливают ули, рамки и воск. Весной раскладывают мед, подкармливают пчел сиропом, следит за тем, чтобы насекомым в улье было тепло. Летом, помимо сбора меда, приходится следить за тем, чтобы в улье всем хватило пространства, и наблюдает за пчелиными семьями. Обработка, вот эта каждая медалька означает обработку от клеща. Вот 10-го обрабатывал и потом 8-го обрабатывал. Ну и здесь вот это вот написано, сколько дано сиропа. Потом подхожу вот так на вес. Ну вот здесь уже. А как вот проверять вес? Ну попробуй приподнять, килограмм 25 тут уже есть. У Поличко более 150 семей. В каждой такой семье около 50 тысяч пчел. Это дальневосточные пчелы. Единственные, кто может пережить долгие якутские зимы. В этих ячейках пчелы раскладывают собранный нектар, который превращается в сироп. Ячейки с медом пчелы запечатывают воском. Если они запечатаны, мед к сбору готов. Сбор меда в некоторых регионах производится до 4 раз за сезон. Его можно уже собирать с мая по август. Время, конечно, сбора зависит от цветения растений, с которых пчелы собирают нектар. Например, гречишный или липовый мед можно уже собирать с конца июня до конца июля. А в сентябре уже мед собирать нельзя, потому что пчелы готовятся к зимовке. Пчеловодство отразилось на моем поведении и даже на характере, признается Евгений. Выработали спокойствие и неспешность. Даже у маленькой пчелы есть чему поучиться, шутит пчеловод, трудолюбию и особой сплоченности. Зимой вот они корма едят, то есть как они сидят вот здесь на рамке. То есть вот эти рамки будут плотно стоять зимой, и они вот таким вот, называется клуб, то есть вот здесь вот пчелы сидят вот так вот, то есть вот 8 рамок, и вот они сидят здесь. То есть вот эти пчелы, которые сидят вот на краю меда, вот они вот этот мед разогревают и берут отсюда, и передают своим этим друзьям, товарищам, то есть у них общественный желудок. Они достают и передают следующим. Это следующим. То есть до последней пчелы вот этот корм доходит. Евгений Леонидович ласково смотрит на своих пчел. В его взгляде отражается любовь к своей работе. Пчела чувствует своего хозяина, его энергетику и эмоциональное состояние. Признается, летом проверяет улья в шортах и в майке, и пчелы его не жалят. За несколько лет работы Евгений Поличко встречал на своем пути множество проблем. Но ни на один день не подумал перестать заниматься любимым делом. Ирина Григорьева, Семен Семенов, Якутск.
Последняя полноценная неделя лета приходит с известиями не самого легкого характера, так как негативные воздействия планет вносят свои коррективы в астрологическую карту. Однако, имея представление о предстоящих вызовах, можно подготовиться к ним и найти способ справиться с трудностями. А 22 и 27 августа обещают быть днями силы этой недели. Это позволит сконцентрироваться на положительных аспектах. И что же говорят астрологи о каждом знаке зодиака на эту неделю, слушаем далее. Овны. Для представителей знака Овен главным ключом к успеху на этой неделе будет взаимопонимание. Совет заключается в стремлении к гармонии и согласию как с членами семьи, так и с коллегами и друзьями. Сохранение своих амбиций и планов втайне может быть важным, ибо пока не время раскрывать их. Тельцы. Для тельцов девиз этой недели звучит так: «Не было бы счастья, да несчастье помогло». Важно помнить, что даже проблемы могут стать мостиками к успеху. Оптимизм и находчивость помогут вам преодолеть любые трудности и найти пути к победам. Близнецы. Для близнецов на этой неделе ключевыми являются внутренние изменения. Важно не искать внешних причин для неудач, а обратить внимание на собственные поступки, слова и действия. Спокойствие и размышления позволят вам справиться с возможными негативными влияниями. Раки. Ракам на неделе с 21 по 27 августа предстоит столкнуться с разнообразными изменениями, как приятными, так и не очень. Звезды советуют не паниковать и воспринимать перемены как возможность обновления. Важно не просто ожидать перемен, а активно принимать участие в формировании своей судьбы. Львы. Львам на этой неделе рекомендуется заняться нейтрализацией своих недостатков. Это может быть непростой, но важный период для самоанализа. Период благоприятен для движения вперед и активных действий. Однако стоит внимательно и осторожно подходить к решениям, чтобы избежать дополнительных неприятностей. Девы. Девам важно вернуться к прошлому и вспомнить все, что может быть забыто. Возможно, это вызовет некоторые трудности, но близкие люди помогут вам преодолеть их. Также это время может помочь вам переоценить недавние решения и получить шанс на исправление. Весы. Весов ожидает конфронтация как дома, так и на работе. Совет – обращаться к людям, задавать им вопросы и выявлять их предпочтения, чтобы избежать конфликтов. Важно уметь находить компромиссы и гармонию в общении. Скорпионы. Скорпионам предстоит столкнуться с трудностями, однако также смогут достичь успеха. Финансовые траты и проблемы со здоровьем могут возникнуть, но важно сохранять баланс и не рисковать слишком сильно. Избегайте ремонта старых вещей, а также переоценки увядших отношений. Стрельцы. Стрельцам неделя может принести трудности в общении. Важно избегать споров и сосредотачиваться на понимании чужой точки зрения. Грубость и недипломатичность могут усугубить ситуацию. Конфликты могут быть деструктивными, поэтому лучше избегать их. Козероги. Неделя с 21 по 27 августа будет для козерогов временем движения к целям. Несмотря на негативные влияния ночного неба, ваше стремление поможет вам достичь того, что вы хотите. Важно сохранять уверенность и не сомневаться в себе. Маленькие шажки приведут вас к успеху, поэтому не торопитесь. Водолеи. Для водолеев неделя подразумевает урезание амбиций и жертвы во благо других. Напомнить, что ваше семейство, друзья и коллеги могут оценить вашу жертву. Дисциплина и ответственность помогут вам справиться с негативными влияниями и достичь уважения окружающих. Рыбы. Для рыб неделя с 21 по 27 августа требует дисциплины и активной работы. Важно поддерживать режим и максимально использовать свои возможности. Несмотря на проблемы с Венерой и ретроградным Меркурием, у вас есть поддержка Вселенной. Концентрируйтесь на завершении текущих дел для достижения успеха. А прямо сейчас мы готовы передать слово нашим коллегам из информационной службы. Они расскажут о последних новостях. Ну а после вернемся и поговорим много о чем интересном. Узнаем, в каких социальных сетях россияне больше всего сидят. Поговорим о новой выставке в Национальном художественном музее. И узнаем интересное об одной из пород собак. Оставайтесь с нами. Якутия, доброе утро. Новости к этому часу.
Для подготовки собак, которые служат в вооруженных силах часовыми и ищут мины, смогут использовать имитаторы запахов. Это могут быть, например, заменители крови или взрывчатки. Такой приказ министра обороны вступит в силу 20 августа. Чтобы собаку признали годной к службе, нужно, чтобы она обладала острым слухом, зрением и обонянием. Если собака отвечает всем требованиям, ее отправляют на службу. Такое нововведение направлено прежде всего на защиту самих собак. Если раньше натаскивание на специфические запахи действующих веществ, например, тротила, для животных было занятием рискованным, то сейчас обучение стало для них безопасным, так как специалисты изобрели имитаторы опасных веществ. В Якутске прошел международный военно-технический форум «Армия-2023». На базе исторического парка «Россия. Моя история» был организован показ специальной техники подразделений Росгвардии, ДОСААФ, МЧС России, УФСИН, образцы современного стрелкового оружия, экипировки и боевого снаряжения. В мероприятии приняли участие силовые структуры республики в целях популяризации военно-патриотического воспитания молодежи. Так же, как и по всей стране, проходит непосредственно международный форум, на котором представляются все возможности Якутии по военному оснащению нашей российской армии. Наверное, для нас, для всех важно проведение этого форума, но прежде всего связано с тем, что мы понимаем, что Россия сильна своими регионами, такими как мы в том числе. Также на базе исторического парка «Россия. Моя история» была организована выставка техники и вооружения времен Великой Отечественной войны, показательные выступления кинологической службы. Для желающих пойти в армию на площадке работал мобильный пункт по набору на военную службу по контракту. Наша республика Саха-Якутия в этом плане всегда идет в ногу со временем. На международном военно-техническом форуме, который проводился в Москве на площадке парка «Патриот», наша республика была представлена 3 производителями крупными. Это такие производители, как квадроциклы «Патриот», которые с первых дней специальной военной операции участвуют в этих мероприятиях. Республика поставила уже более 50 квадроциклов. С проектом «Библионяня» теперь можно ознакомиться на страницах сайта Национальной библиотеки. Проект разработан 3 года назад сотрудниками смарт-библиотеки и призван поддержать молодых родителей, организовав различные мероприятия. Это мастер-классы от экспертов о развитии и укреплении здоровья детей, подготовка к родам и так далее. Также команда разработчиков сайта планирует отснять 12 видеоуроков по вопросам материнства в первые годы жизни малышей. О новом сайте сотрудники смарт-библиотеки рассказали на семейном фестивале. Проект «Библионяня» она создана для того, чтобы помочь родителям с разных сторон, как учить ребенка, как развивать ребенка по здоровью, по образованию. Поэтому это будет проект как помощь. Потому что в нашем большом мире очень много информации, в котором можно заблудиться, можно сказать. Поэтому именно конкретно наши специалисты, организация, которые действуют в Якутии, могут сюда подойти в стенах нашей библиотеки. Это все новости к этому часу. Оставайтесь с нами и хорошего дня. Утро Якутии. Мы продолжаем свежее исследование в ЦИОМ. Россияне больше всего времени проводят во ВКонтакте среди всех социальных сетей и мессенджеров. В среднем пользователи тратят около 129 минут в день на ВКонтакте. Второе место занял ТикТок 125 минут и на 3-м расположился Телеграм 123 минуты. Самые активные пользователи тратят около 4,5 часов в день на просмотр всех социальных сетей. Также интересно, но ожидаемо, что самыми активными пользователями стали молодые пользователи от 18 до 24 лет, вторые в рейтинге от 25 до 34 лет, и большая часть опрошенных заходят в социальные сети ради новостей. Ну а вместо того, чтобы узнать о новой выставке Национального художественного музея как раз-таки из социальных сетей, лучше всего посетить эту самую выставку. Выставка «Триграфика» посвящена творчеству ярких представителей и последователей Ленинградской академической художественной школы советской графики. Чем будет интересна выставка для якутян и что представлено в экспозиции, нам расскажет методист по научно-просветительской работе деятельности Национального художественного музея Республики Саха-Якутия Валерия Кадырова. Валерия, доброе утро. Ну, собственно, расскажите подробнее, что за выставка «Триграфика». На самом деле, даже такое название немножко странное, «Триграфика». Чьи работы там будут представлены?
Ну, вы уже совершенно верно обозначили, что выставка называется «Три графика», и, соответственно, в экспозиции этой выставки представлено творчество 3 представителей Петербургской или Ленинградской школы советской графики. Это Леонид Башков, Юлия Долецкая и Андрей Бодров. Конечно, интересно, что эта выставка привозная, то есть, соответственно, это работы, опять же, петербургских художников. И если мы более подробно говорим о каждом из авторов, то Леонид Башков, он вообще уроженец Амурской области. Изначально образование получил в Иркутском художественном училище, а затем уже поступил на графический факультет Ленинградского, Репинки мы бы назвали, да? В экспозиции выставки представлены как его карандашные рисунки, работы, выполненные в технике очень интересной литографии и в технике афорта. Вот в технике афорта, например, изумительная серия, посвященная труду работников металлургического череповецкого комбината. Его супруга — это Юлия Долецкая. Она вообще урожденная санкт-петербуржца или ленинградка, как мы бы сейчас сказали, из такой творческой, интеллигентной семьи. Она, как и ее муж, занималась преподавательской деятельностью, сама очень много и активно творчески работала. Но помимо этого она проявила себя еще как книжный иллюстратор. И вот в экспозиции выставки как раз-таки можно увидеть ее иллюстрации, выполненные к всем нам известной сказке «Гуси-лебеди». И последний автор Андрей Бодров. Вот что интересно, он по первому образованию инженер, да, то есть вообще немножко такая нетворческая профессия. Технарь. Да. И пришел в искусство, тем не менее, очень так ярко, заметно, тоже очень тяготеет именно к этому виду изобразительного искусства, графики. И также можно увидеть его работы в технике афорта, карандаша, техника сухой иглы и так далее. То есть это очень такие интересные, разнообразные техники, графики, но помимо этого экспозиция порадует и жанровым разнообразием, всевозможные пейзажи, натюрморты и, конечно, даже такой жанр интересный, как жанр ню, показывающий эстетику красоты человеческого тела, автопортреты и вообще портреты ряд близких, доверенных людей художников. Ну вот говоря про графические произведения, расскажите вообще про вот вид искусства как графика. С удовольствием. Вообще живопись, да, вот если мы сравниваем эти два вида искусства, то для живописи самое главное — это цвет, да, колорит, как художник выстраивает тональности, градации цвета. Для графики же совершенно другое важно. В графике самое важное — это штрих, это линии, это пятно, это светотень. И вот если опять же мы сравниваем эти два вида искусства, то вспомните, в картинах живописцев вы никогда не увидите хотя бы кусочек незакрашенного холста. В графике же наоборот, вот это пространство листа, будь то белого или цветного, выступает дополнительным вспомогательным средством художественным. Ну, например, когда художник создает карандашный рисунок зимнего пригорода, то вот этот белый цвет, да, он не искусственно его вносит, а это как раз-таки выступает белый цвет бумаги. И вот на выставке «Три графика» представлено всевозможное разнообразие. Но стоит также понимать, что графика, она бывает разная, она бывает уникальная, или, как мы еще по-другому говорим, оригинальная. И бывает тиражное искусство, тиражная графика. Вот оригинальная или уникальная — это, например, когда художник берет в руку, казалось бы, простой карандаш, и этим же карандашом на бумаге что-то создает. И если вот он захочет сделать второй такой же рисунок, ему все равно придется взять этот же карандаш и от руки воссоздать. А вот тиражное искусство, тиражная графика, я вот сегодня, вот пользуясь случаем, принесла небольшую металлическую пластину, я расскажу про технику афорта. Афорт — это разновидность гравюры на металле. Одна из самых сложных и интересных техник. Вот представьте, да, что сейчас изображения нет, пластина изначально просто зашлифована, гладкая. Да. Сверху художник наносит специальный антиупорный или антикислотный лак. Затем берет в руку острый инструмент, резец или штихель и начинает этим инструментом высекать, прорезать, делать бороздочки, черточки. И затем он опускает эту пластину не куда-нибудь, а в кислоту. И кислота, она протравливает каждый из штрихов нанесенных. И за счет того, сколько времени автор будет протравливать, да, можно сделать глубже или, наоборот, менее четким, менее глубоким этот штрих. И уже затем наносится типографская краска. Она попадает прямо вот в эти борозды, да, в глубины. Поэтому называется эта техника глубокой еще печати. Затем
излишки краски немножечко убираются, кладется влажный лист бумаги. Почему влажный? Потому что влажная бумага, она более податливо вбирает в себя пигмент, красящий материал. И она лишнее забирает. Да. И вот все это прокатывается под прессом, под весом, большим весом. Ага. И вот когда мы поднимаем с вами лист, у нас получается оттиск, получаем изображение. Ну вот если бы мы все эти процедуры выполнили, то получили бы такое замечательное изображение комнатного цветка. И вот таких копий, да, оттисков можно сделать большое количество. Все зависит от исходного материала. Ну вот, например, медь, цинк и железо. Ну вот все разные материалы бывают исходные. Ну, также есть и техника сухой иглы. Это тоже одна из разновидностей То есть огромное афорта. количество направлений. Да, акварельные работы, выполненные работы в технике художественной сухой пастели. Ну, в общем, приходите и познакомьтесь с творчеством этих авторов. Ну вот говоря про саму выставку уже, а что будет на выставке представлено в экспозиции из фонда самого музея? Ну вот, конечно, когда приезжает любая выставка, мы всегда стараемся дополнить экспозицию произведениями и собрания нашего музея. И вот в этот раз уже упомянутая мной серия портретов работников Череповецкого металлургического завода была дополнена скульптурными композициями, опять же, образы вот таких строителей, людей доблестного труда. А вот, например, иллюстрации к сказке «Гуси-лебеди» были дополнены замечательным фарфоровым сервизом, сказкой одноименной поэмой, прошу прощения, Александра Пушкина «Руслан и Людмила». То есть вот тоже вот так красиво, они органично дополняют друг друга в экспозиции. Ну и главный вопрос, до какого числа можно будет все это увидеть? Выставка как долго будет работать? Вот выставка открылась, и в минувшие выходные она переняла первых посетителей. И таким образом, с 19 августа по 1 октября 2023 года выставка открыта для всех посетителей и ждет, чтобы эти замечательные графические произведения нашли своего зрителя. Валерия, спасибо вам большое. Надеюсь, успех у выставки будет. Очень много выставок наш музей проводит, и, мне кажется, люди с удовольствием их посещают. В этот раз, не сомневаюсь, будет аналогично. Ну, а мы продолжаем. В далеком прошлом миниатюрная собачка породы Сиба-Ину превосходно охотилась на птицу и дичь вместе с людьми. Сегодня они становятся верными друзьями городских жителей благодаря компактному размеру и яркой наружности. Но на миловидной внешности достоинства питомца не заканчиваются. Японские собаки отличаются твердым характером, пылким темпераментом, умом и безграничной любовью к владельцу, которую обычно умело скрывают. Далее подробнее об этом. Знакомьтесь, эти милые, общительные и активные собачки относят к японской породе Сиба-Ину. Еще 10 лет назад в Якутии сибы были редким явлением. Зато в последнее время сообщество любителей породы пополняется. Заводят таких четвероногих все чаще. Порода интересная. Это аборигенная порода, японская древняя порода, одна из древних совместно с Акита-Ину. И чем привлекает людей? Ну, во-первых, это небольшие размеры. Но и несмотря на то, что это маленькая собака, она такая гармоничная, стройная, физически очень сильная, крепкая собака. Ну и для квартир, мы живем в частном доме, но мне кажется, и для квартир это очень удобно. Но несмотря на свой милый внешний вид, у Сиба-Ину своеобразный характер. Они самодостаточные, умные и хитрые. По природе своей это самураи. Он как самурай, такой сильный, волевой, полон своего достоинства. Девочки немножко мягче. Порода, скажем, немножко независимая. Что-то есть такой японский характер в ней, да, привлекает это. Спокойная достаточно, да. Очень красивый внешний вид, конечно же. Добрая. Полные самурайского духа, эти собаки – отличные охотники. Изначально они разводились для охоты на пернатую дичь. Поговаривают, что Сиба-Ину использовали и для охоты на более крупную добычу – оленя, кабана и даже медведя. Ичиро в этом году доказал, мы были где-то далеко в тайге, в Токко, и он на лету за шею схватил рябчика у нас на глазах. Так что, вот такой доказал. Нет, у нас был вкусный ужин. Мы часто ездим в походы, и Ичиро, он просто уходит, возвращается, когда нужно покушать или переночевать. Любит спать в палатке, стучится еще в эту палатку. Мы люди на воде, и Ичиро обожает это дело. У него есть специально свое место уже на лодке, сам запрыгивает сюда, всегда носит смешной такой спасательный жилет, и это очень мило. А такие встречи между любителями породы проходят довольно часто. Сообщество сиб связывает не только их питомцы, но и уже теплые
дружеские отношения. Мы настолько все сдружились, что очень часто собираемся вместе погулять и ездим на шашлыки, пикники, устраиваем совместные фотосессии и так далее. Ну, потому что наши собаки для нас как дети, и они реально нас очень сильно сближают. Поэтому я очень рада, что у нас есть такая группа. Вообще, в целом, собака – это же как член семьи, как твой ребенок. И, естественно, ты уделяешь этому очень много времени, внимания. И люди, которые разделяют твои ценности, они тоже становятся близким кругом твоего общения. Пройти мимо Сиба Ину равнодушно почти невозможно. Хочется и потискать, и погладить, полюбоваться, ну или хотя бы просто сфотографировать. Катерина Винокурова, Артем Алексеев, Якутск. Вот такая милая картина к концу нашей программы. Ну и прежде чем закончим, хотелось бы сегодня еще напомнить погоду в городе Якутске, какая нас ожидает. А именно, утром у нас было 13 градусов тепла, 738 миллиметров ртутного столба, ветер дул северный 4 метра в секунду. А вот уже в течение дня ожидается небольшой дождь сегодня, ветер будет северный 4-9 метров в секунду. Самая теплая отметка на термометре сегодня будет 18 градусов тепла, поэтому осень она приближается, уже вот можно ее чувствовать в воздухе, она летает. Не забывайте подписываться на наш телеграм-канал, еще раз я вам напомню, внизу ссылку видите и QR-код, там много всего интересного бывает, то, что не попадает в эфир в принципе. Ну и на этом, дорогие друзья, я с вами прощаюсь, желаю отличного, хорошего дня и отличного настроения. Завтра в этой же студии, в это же время мы вновь с вами встретимся, будем встречать новый день. Ну а сегодня 21 августа, понедельник, рабочая неделя началась. Всем хорошего дня.